Ну, мы сегодня команды собрались, сейчас проведем собрание. <клёх> Был у нас долгосрочный такой отпуск. Ребятам было э, на время отпуска раздано задание э, на отпуск, которые они совмещали, как и отдых, и э, работу подготовительную. Так что они должны уже прийти э, предельно подготовленные <клёх> к сборам. И мы начинаем уже нашу завтрашнего дня. У нас двумя группами медосмотр. Двухразовые режимы будем проводить тренировки. И через контрольные игры у нас запланированы будут два 12-дневных сбора, которые здесь проходить будут на месте. Как обычно, мы в Полтаве на первом сборе у нас будет 6, вернее, первый спарринг. Второго 2 числа нефтяник Ахтырка здесь будет на крутом берегу и 6 с Кремнем. Это у нас первый сбор, мы подведем двумя контрольными матчами, затем дадим ребятам там один день выходной и уже второй <клёх> сбор у нас тоже запланирован. На 10 это первый спаринг ФК Полтава и 14 горняк -го,